Всем доброе утро. Не знаю, какой влог сегодня получится, потому что все поехали на шопинг, а я осталась дома, потому что мне надо готовиться к экзаменам. И, в принципе, наверное, весь день я сегодня буду готовиться. Но если вечером куда-то пойду, то что-то поснимаю. Я просто не знаю, как снимать влоги, если я просто сижу дома. Чем это может быть интересно? Поэтому вот так вот готовлюсь к экзаменам. У меня поступление 25 августа. Я уже подготовилась немного к экзамену, и сейчас, наверное, буду отдыхать, потому что у меня вот такая голова, но уже намного лучше, потому что я полежала вот на этом коврике. И это действительно супер. Она вот просто настолько расслабляет. Спиной полежала, у меня вся спина красная. В общем, я не знаю, что я буду делать дальше. Сейчас немного передохну, потом скоро уже приедут все, и, возможно, мы куда-то пойдем. Посмотрели «Мстители» с папой, а теперь пьем квас. А я смотрю «Мама отличника». Это ты для влога? В общем, мы посмотрели «Мстители» финал только сейчас, и мы совсем не поняли его смысла. Я не знаю, если кто-то смотрел, то половины всего мира Марвел я не знаю вообще, поэтому я не поняла ничего. Но в целом интересно. 3 часа фильм. Оно было смотреть интереснее. Это скрытая реклама, ты знаешь? Я ничего не понимаю. 5 вечера. Вы не собираетесь никуда идти? Я Так доедаю. думаем, куда и что одевать. И есть ты приготовил. А вот тебя нельзя снимать на камеру, потому что ты не одет. И вот как нам снимать семейный влог? Меня можно. Я да. Слушайте. Вот так вот и сидим. А где Вовочка вообще? Винни-Пуха напоминает. Просто дождик начинается. А где Вовочка? Он вроде ушел на улицу, что-то я о нем уже давно не слышу. Да, нам гулять. Он на улице периодически какие-то прокапывают дождинки. Промок. Да нитки. Я с Аленой чуть-чуть посидела тогда. В эфире? Да. Не, я ж не в эфире, я во блоге. Появились и подписчики. А давай что мы не будем вести, мне понравилось. Мама, меня никто не смотрит там. Так я приду. Это за трансляцией в Лифме. У меня сейчас период упадка, и меня никто не смотрит уже второй месяц. Такой, а ты что, ты говоришь на камеру? Да, я вот так же, как она, делаю. Я приму маечку, и у тебя прибавится подписчиков. Да уж. Мама. Мама, то был День матери, поэтому тебя смотрели. Так никто не будет смотреть. А потом вот новое лицо. Реально? Новое лицо, это если я одену тут фиолетовый парик. Это будет интересно. Меня полюбят китайцы. Они любят, когда переодеваются в кого-то. Тебя ж не было, мы не знали, что там покупал себя. Мы прям дошли до дома. Это не просрочено, Алена? А что? ММДМС не бывает просроченным. Я назад засыплю. Через 4 года пойдем. Оно как мумифицировано, Никогда не ничего не бывает. происходит. Кофе растворимое. Да, у меня там много. Если включу, да я ничего не вижу. Да, включай. Вот, у меня сколько кофе растворимого. Еще и шоколад есть. Понедельник покапать. Можно вот это вот какое-то интересное? У меня тут оно чисто хранится, потому что я такого не пью. Я пью чай. А это, кстати, тоже... А у меня есть кофе, который ты мне привозила для запаха. На 4 часа есть и на 7 было застричься. Я говорю, Вов, а может еще потерпишь? Вот это мой любимый чай. Всем? А, Вов, а ты где? Какой чай будешь? В шкафу? Нар Армалы и Чечек Тузу. Это, я даже не знаю, что это. Это или компот, или какая-то вода. Со вкусом граната, в общем. Турецкая. Так и не поняла, что это такое, но мы все-таки выбрали кофе. Просто в Ашане решили купить, попробовать, но я так и не поняла, в какую категорию его отнести. Возможно, как-то покажу. В общем, я решила вам показать все-таки вот эту гранатовую жидкость, которая будет жидкостью.
В общем, заливаем кипятком. И оно пахнет на самом деле вкусно, но я так и не поняла, это сок, это морс, это чай, но это точно не чай. Это какой-то напиток. В общем, да. Дам попробовать маме с папой. А мы с папой себе еще какой-то пенки насыпали сухой. Сейчас будем пробовать. И это, сейчас, секунду. Вот такой вот кофе. У нас тут нет кофемашины. Что-то это не похоже на пенку. Или похоже, не уверена. А мама решила не рисковать. Вообще не поняла, какой смысл в этой штуке, потому что у нее без этой пенки получилось то же самое. Ладно. Сообщаю, что мы все-таки решили пойти куда-то прогуляться. Я надеюсь, сейчас дождь не начнется, потому что на улице погода не очень, собираются тучи. Но пока что ничего, дождь не идет, так что мы решили выйти. Надеюсь, не попадем под дождь. Я одела такой спортивный костюм. Вот. И что-то еще хотела сказать. Возможно, вспомню попозже. Так, а что думаешь, что он с девочками зайдет? Вот так вот я оделась. Решила показать поближе в зеркале. И в босоножках, потому что вдруг пойдет дождь. Что вполне вероятно. Ой-ой, что-то на улице дождь капает. Ой, а он реально капает. Это только что выходили из лифта, не заметили Вовочку. Что вы стоите? Не заметили Вовочку, потому что он с девочками с какими-то шел. И такой, ой, да, ну ладно, до свидания, я к девочкам. В гости. Так что прикольно. Так, подожди, что мы сейчас переждем, пока дождь закончится? Ну вот не знаю. Мы как-то с Алёшей решили не ждать. Так началось. И Да пошли, тут потом вроде нас бы не... полило дождем. Даже Но я солнце была просвечивает, оно скорее как грибной дождик, под чем этим. ливень. Ладно, сейчас подумаем. Так, в общем, мы под зонтиком, и мы надеемся, что дождь сильнее не пойдет. Ну хорошо, что у нас есть зонт, потому что мы одели красивые спортивные костюмы и вышли. Будем голубям показывать, какие мы красивые. Это я все-таки одела тапочки. Решила одеть. И вот такой парк. Тут очень часто обитают белки, но в данный момент их нет. Еще тут очень тяжело идти, потому что дорога очень часто обрывается, тут куча земли. И, в общем, хоть тут как бы и проложен асфальт, можно испачкаться. Парк Нивки. Возможно, когда-то меня посмотрит кто-то из руководства Киева, и тогда к вам послание, пожалуйста, отреставрируйте парк Нивки. Потому что я этого жду уже 4 года. Я думаю, другое население Киева ждет это еще дольше. 7, 8 лампочек. А чем вы занимаетесь по вечерам? Мы ходим по пешеходным переходам и считаем лампы. Занятия, их каждый день то больше, то меньше. Их то опять вкручивают, то потом убирают. Интересно. Парк. Парк Нивки. С этой стороны он, кстати, красивее. Тут его немного облагородили. Они ничего не добавили. Мы как-то так пришли и скамеечки. Да, ничего нет. Смотрите, залипательное видео. Проспект Победы. Вот так вот становишься и смотришь. Прям как аквариум с рыбками. Или так? Так бабушка сказала. Мы как-то с ней гуляли зимой здесь. Она говорит, так интересно, вечером огоньки. Просто идешь и наблюдаешь за машинками. Можно так сесть на лавочку и сидеть.
расслабляться, медитировать. А что вас расслабляет? На машинке. Очень красивая железная дорога. Здесь ходит городская электричка вроде. Если интересно, где мы сейчас, мы зашли в пчелку за покупками. Выбираем груши. Какие давай яблочки? На любые. Вот это моя любимая стойка. Главное, чтобы все было сверху, потому что очень часто ягоды залеживаются. И на третий день они уже не мешают. Темный кефир. Это очень странно. Слишком близко. В общем, в молочном отделе папа выбирает козье молоко, потому что он его любит. А я даже не знаю, я не очень люблю молочное. Просто любимый магазин «Пчелка». Да, папа долго там на кассе разбирается. Сейчас, кстати, на улице передавали весь день дождь. Днем прошел ливень, буквально 5-10-минутный. И потом вышло солнце. Сейчас вообще светит солнце. Сейчас. В общем. Какое замечательное небо. Хотя завтра тоже передают дождь, так что все возможно. Едем домой уже. Ты такая Капец. Страшная. лялька. Это к Вовочке только что подошли. Он такой говорит: не, я еще буду гулять. Он там с девочками в прятки играет. Так что занятой парень. Хорошо, что я вас не снимаю. Да? Интим. Рожицы корчит. Это мы. Это чисто блогер, у которого 2 подписчика. Это уже успех. Это уже не 0. 2 это уже что-то. Край синий. А сейчас она так отдала этот запах чеснока, я же... А это что, пшёная каша? Да. Я поняла. Так. И еще у нас отбивные куриные. Мы тоже очень сильно любим. А я уже решила заканчивать это видео. Уже закат. Уже 8:30 вечера. В общем, мы сейчас поужинаем и будем ложиться спать. Вовочка пришел. Скажи привет. Привет! Как погулял? Классно. В общем, да, будем уже отдыхать. И вам тоже хорошего отдыха вечером. В общем, не забывайте поставить лайк, подписаться на канал. И всем пока!